Всем привет! Я показывал, как разбирать и, собственно, наводить сервис на задней втулке 240S от DTSwiss. В этом же видео посмотрим на переднюю втулку 240S. Что нам нужно, чтобы, во-первых, открыть эту втулку? Quick Release, его с одной стороны вы открываете, соответственно, и всовывая, находите, то есть где-то криво, находите пункт. Сейчас я двумя руками это сделаю, в который Quick Release этот упрется и выдвинет вот эту вот заглушку. Итак, вот фактически вот таким вот грифом я мог и одной рукой, оказывается, сделать, но потихоньку вот эта штучка, заглушка выдвинулась. Давайте уберем ее. С одной стороны я вам покажу все-таки. Чего она не хочет? Кто сыграет тут своим? Так. Наверное, вот так вот пойдет. Оп, заглушка у нас сразу получает шерсть от котов. То же самое вы проделываете с другой стороны. Дальше, что нам нужно сделать? Это с одной из сторон, если вы хотите поменять подшипники, скажем, на Ceramic Speed или по каким-то причинам вам пригодился, вы так много катались и в не самых благоприятных условиях, и это привело к тому, что оригинальные подшипники пришли в негодность. Собственно, здесь выпрессовывать нужно будет. Для этого нужен будет специальный инструмент, который я показывал в видео, где я выпрессовывал каретку, и здесь нужно будет то же самое. Либо, конечно, каким-то образом все это выбивать. На этом я заканчиваю данное видео. Было вроде как несложно, но показать все-таки нужно, согласитесь. И в моем случае я, в принципе, вообще ничего не буду с этим делать, потому что, все как новое, как вы видите. И даже смазка какая-то заводская на вот этой заглушке присутствует. Я, конечно, все это еще раз, наверное, почищу. Вот. По крайней мере, заглушку. И обратно все это воткну. Но здесь делов действительно немного. Сервисабилити у DTSwiss просто вышка. Так, и тут ассистент механика подсказывает, что на заглушках вот эта вторая линия, видите? Это O-ring, соответственно, резиночка. И не стоит ее, когда вы снутри будете чистить, не стоит о ней забывать, не стоит ее терять, она черненькая, тоненькая и довольно-таки дорогая.